селе Дифановки начался капитальный ремонт местного дома культуры. В нынешнем году из бюджета Краснодарского края выделяются средства по программе развития культуры. Их направят на реконструкцию фасада, замену кровли и электропроводки. В перспективных планах ремонт систем водоотведения, отопления и внутренних помещений. Помимо краевых средств, деньги на реконструкцию сельского дома культуры выделяет и Джубское городское поселение. Эта инициатива направлена на развитие культурной жизни в Дифановке и создание комфортного пространства для проведения различных мероприятий.